Так, був у мене мотоблок салют. От он. Решив я зробити собі трактора маленького, щоб не ходити за ним. За самим мотоблоком бігати важко. Дуже. Тому що як картошку копати. Втомляє, дуже втомляє. Тим паче він маленький, дуже легкий. И мотоблок этим и приходилось там, або что-нибудь добавлять для веса, або же самому толкать еще. Тому я такого трактор. дивіться трохи себе бы я пила дрова, новая пилка витал. Здесь я еще не переделал. Фанеры трошки поставлю сюда, поставить сюда вот такую вот она будет одеваться и на ней будет яблоко. А сюда у меня есть тоже для яблока прицепные усы. Так, что, переделал здесь я, переделал натяжку пружину. Теперь пружина вверх натягивается, болт специально сделал, в отверстие. Там ремни, один ремень новый, один уже все. это переделал я, тросик опустил вот здесь, сейчас покажу, тросик ось на педаль, э, тросик земты, и переделал ее, там крылья прямо вырезал, просвер... отвер... отверстие просверлил, дальше, э, вот педаль, я не нажал, он стоит, никуда не едет, я отпустил, он поехал, теперь работает наоборот, раньше же оно поднимало наоборот, Вверх поднял ручкой, он едет пустил он не едет передача так еще не дошел я все. газ газ у меня остался родный вот я просто снял с руля перецепил сюда и сделал вот здесь было отверстие все готово я просто сюда поставил тросик тросик просто поставил и добавил пружину сюда здесь пружина была у меня родима и вот здесь вот просто болт приварил сюда его ел, прорезал вот так вот Сейчас покажу вот здесь просто прорезал отверстие болгаркой вставил тросик и зажал гайкой все никаких там больше придумываний не было и просто пружина вот это тоже из руля МТ, для тросика стоит упор, рама, в принципе, вся сварена из МТ коляски, мы меня был МТ коляска, там с коляской он давно не рабочий был, так что я все, в принципе, тут по что надо было, крылья, кусок старого металла валялся, это МТ столпы. Я еще не подключал генератор. Хочу придумать что-то небольшое, маленький. Раньше я сюда ставил генератор. фордовским у был. Но сейчас он мешает, поэтому надо что-то придумывать. Может кто знает, еще есть маленький небольшой генератор 12 вольтовый. Подскажу в комментариях мне поставить. Я может быть думаю думаю, вот здесь поставить. У кожухи можно вырезать. Есть еще два, два лишних ручейка. Вот. Можно его бы сюда вынести и поставить. Кожух снимается без проблем. Вот, конечно. Ну, так, трошки нужно помучиться, но снимается. Я крылья просто прикручивал на шурупы для профнастила. Крыло откручиваешь, оно снимается, вдруг, для быстрого доступа. Так. Дальше. Большая проблема это эти пальцы. Здесь, как бачите, вал стоит круглый, на шестигранный, как на других китайцах и И это его большой минус. Его при большой нагрузке всегда обрывает, потому что я... дифференциала здесь нет. Ну, можно сказать, уже есть. Там выбило. Выработка он большая, уже видно. Поэтому, можно сказать, небольшой дифференциал есть. Поставил упорные подшипники, чтобы он не ломало. Планирую сюда ступички купить, по типа дифференциалу на один оборот один. Долторы, и может, не так буду их вырывать тогда. А, То, что пальцы, я уже не знаю, что ими делать. Буквально в субботу копал, картошку и на двух рядках, так он у меня вымучил, а три, три, штуки поменял на одном том самом месте. Так, дальше что вам рассказать. Передняя балка. Передняя балка у меня ступица запорожец. Все запорожец, колеса запорожец. Рычаги старсионов запорожца. Здесь тут, по-моему, 5. Пять... Ну вот, бачите, сколько, да, 5 сантиметров укорочено. Как раз вот. раз, два и три. И тут так само, вот раз, два, 3 нема, 5 сантиметров укоротил. Здесь швеллер. Вот, и из УАЗа с кардана хрестовина стоит. Вот, она просто варена. Ничего там не прикручивалось. Я два сверла поломал, пока сверлил, бегом-бегом, не сбивал. поэтому вот так вот. Еще же просто то, что, ну, по цене доступно, регулируется быстро, можно выставить развал, икей хочешь, благодаря вот этим хм, пальцам шаровым можно все выставить, по говоря. Рама из МТС коляски, я говорю. Это из мотобока у меня остались старые. И мы таких никуда не ставил, поэтому брал вот капот. Так. Здесь я еще я не, не доделаю, я хочу сделать ящик. Рулевая у меня из Запорожца, старая. Валялась, даже гайка не крутится на ней гайка крутится, что сошка не снимается, поэтому я сильно селя... и не зажимал ее. Ну это все временно, все будем делать на зиму, потому что я хочу еще навеску, отвал сделать, чтобы зимой почистить дорогу во по дворе до да, возле машины. Вот, э, грун запорожца вал, здесь это спорда сиера. Из-за чего спорда из сиера, то что они стоят дешевле, они дольше ходят. И так вот сделано. Треугольник вырезанный. И прикручено. Здесь просто трубка варена. Вот. Руль крутится одним пальчиком, так как на веса никакого нема. Дальше. Мы складываем, сиденья. так, И вот так. Ну, можем заправлять. Для быстрого, для быстрого, все, чтобы быстрая заправка была. Вот так, вот навеска, пока мы по быстрому сделал. Это буквально за сколько я за ну, 4 наверное дня полных. Полный 4 дня, если посчитать. Наверное, это все навеску за 7 делал. Его. А может и меньше. Не спеша. То, что я бы остался после работы, там доделал. Так, навеску у нас. Мтаковский маятник. так вот оно приварено. Чтобы на резинках на 3 самих блоках утром сплю. Лапа, конечно, говно. Хочу картофелекопалку сделать. Больше купить. Тоже не знаю еще точно. Или куплять, или же. Здесь пока на навеску поставлю цепь для быстрой регулировки. Выставить высоту. Так. так с прикрыванием заслонки. Хорошо, не хватает времени трошки. Колеса сзади 14 спереди 13 -е. Здесь 14 -е фордовские. У меня старые машины остались. Я их использую так самое, как и там фордовские. гарное качество дисков. Не то, что у меня он сенс стоит, так то беда его самому не перебортировать, нельзя ничего чуть малейшее, есть ямка, он не а здесь машина 96 -го года и диски, как новые, можно сказать. Э, куплял резину э, ушну почти можно так сказать. Там она стояла на тракторе в магазине, и сразу же ее поменяли, то что срок годности заканчивался. Поэтому цена там половину дешевле была. От, кому що цікаво. Просіть зніму більш подо, под, подробно. Так що, друзі, хто хто знає, хто підкаже, що мені зробити тут, чи купляти твау вау шестигранний, як китайцев. Просто я не представляю. Их так часто обламываешь и боишься куда-либо далеко ехать. Из-за того, что... Ну, мало ли. Ну, когда еду куда-нибудь далеко, я там с собой беру штук пять. На всякий случай. Ну, не было такой раз, наверное. Раз я ездил по доску, на пол. соседнее село. Там 7 километров туда, 7 километров назад. Ездил, забирал. Так что оборвало было на одном колесе. Ну, ничего страшного. Один оборвал, и я поменял, поехал. Жели постоянно посматриваешь там. Вот. Далее. Кто знает, с чего можно поставить генератор. Невеликий, 12 вольтовый. Буду ласка, подскажите в комментариях. Может здесь кто-то под сиденьем или здесь на крыло поставить можно. Не знаю, ну, с той стороны можно поставить. Там вал отбора мощности, получается, шкив. У меня здесь и здесь есть также так же самое. Або тут, або там, або тут есть. Можно Вот сюда поставить, как-то придумать. А он еще был невеликий. Дуже мощно не потрібно, тому що я буду просто поставлю фар. Габарити, фари були, Більш нічого не потрібно. Це так. Сохуба. Для дому. Всім дякую.